хочешь? Есть и кофе в достатке. Выгоняет гостей. Убирает подальше стаканы. Достает сигареты и ручку кладет на тетрадку. Но я ему не мешаю. Он очень талантливый малый. Подрастет горе-нимфом, живущим в беспечности юной. Прикасаясь к плечу, мановением снимает усталость и неведомо как оживляет умершие струны. Напевает мотив, исправляет неточную рифму и неназойливо гладит собаку, сидящую рядом. Ставит пальцы мои на лады полустертые грифа, не спуская с меня своего боголепного взгляда. А проходя мимо клавиш, нажмет пару нот ненароком. Я, конечно, молчу, пусть резвится несносный ребенок. Но как хочется дернуть его за смеющийся локон. С фонарем я искал эти звуки три ночи бессонных. Ангел знает об этом. Его посвятил в мои тайны тот, которому служат крылатые, голые дети. Лист исписан, и звезды волшебные тают. Ночь уходит, и друг покидает меня на рассвете. Подмигнув на прощание, отдернув окна занавеску, мальчик тихо взлетает к заоблачным райским чертогам. Как рождается песня, одному только Богу известно. Я к тому не причастен. Спросите об этом у Бога.